Доброе утро. Я проснулась. Сейчас 7 утра. Я очень сильно хочу спать. Очень. Маленький монстр разбудил меня сначала в 4 утра, потом в 6. Вот, учитывая, что я встаю в 10, в 11 бывает, что греха таить. Вот, но вставать в 7 утра для меня, конечно, или в 6, да. Для меня это, конечно, просто нонсенс. Я решила, ладно, раз уж разбудил, пойду вставать. Планов у меня сегодня много, планы, так скажем, амбициозные. Работы много, сейчас масленица, еще мне там кучу монтажа нужно сделать по видео. Думаю, ладно уж, будем подниматься. Обычно он спит со мной от и до, то есть я ложусь там часов 12, и он просыпается со мной. Да, что несу. Я ложусь в 12, он просыпается со мной, чего уж там, да. Я ложусь в 12, и он просыпается, и он ложится вместе со мной, и просыпается тоже вместе со мной, пока не встану. А тут что-то он всю ночь реагировал на соседей, что кричал. Ничего не понимаю вообще, что побесилась собака, в общем. И поэтому я встала в такую рань. Вот так. Что поделать, будем подниматься. Доброе утро. Сказал Бильбо Бэггинс Гэндальфу. На часах 10 утра, и такое чувство, как будто день идет уже очень долго. Просто я очень рано проснулась. Такое странное чувство, потому что в такое время я не вставала никогда даже в школу. Никогда я не вставала в такое время в университет. Но я уже так много успела сделать. Я уже попила водички, слушайте, достижение, я считаю. Вот, я потянулась, я сделала растяжку. Я закинула стирку. Что еще надо? Нормально все у меня, в общем, хорошее утро. И сейчас пытаюсь ввести регулярность. Регулярно делать растяжку. В общем, я сейчас постараюсь, или йогу, в общем, потому что с моим образом жизни я просто закостенею так. Я не хожу ни в какие студии, там, не хожу ни в какие залы. Меня постоянно зовет моя подружка. Она занимается фитнес-джампингом. И я говорю, никогда я не буду этим заниматься, потому что она едет к 7 вечера, к черту на рога, какой-то другой конец города она едет, чтобы там попрыгать на этих батутах. Потом чуть живая едет домой на автобусе. Никогда, не дай Господь, я не буду таким заниматься. Нет, вот я сижу дома, у меня все хорошо. Она подарила мне коврик благополучно, он стоит там. Она мне подарила на Новый год коврик, и я теперь занимаюсь на этом коврике и очень хорошо живу. Вот так вот.
Я села порисовать немножечко. Может, что будет прям это максимально немножечко, потому что у меня есть час времени, надо как-то его скоротать, потому что я заказала наклейки для кое-чего интересненького. Вот, я жду, пока распечатают наклейки, и мне нужно ждать где-то еще с час, наверное. Вот, идти тут буквально через дорогу, но мне нужно подождать, пока все будет готово. Поэтому у меня есть час, чтобы что-то поделать, решила я порисовать. Очень уж мне хотелось. Никак не могу одну картину закончить, все по чуть-чуть, да по чуть-чуть, и все никак. Вот. Сейчас, наверное, порисуем, потом возьму бельбошу и сходим в магазин, заберем наклейки. И, наверное, еще, да, в супермаркет надо зайти. Да ерунду там взять, там хлеб, молоко. И пойдем домой. Дел сегодня куча. Куча. Бильбо. Так, ну что, мы чуть-чуть порисовали. Ну, как мы. Бильбо благополучно валялся в моей лизаночке. Так, на таком процессе у меня картина нравится очень сильно мне. Боже, какая красивая. Вот это вот поле. Так нравится цвет вот этой травки. Очаровательно прям. Еще лошадку надо будет первые слои поделать. Ну, мало совсем, конечно, сделала, но сколько успелось. Вот так красиво. Боже, боже. Нравится сильно. Так, ну все. Я готова. Сейчас пойдем в магазин и соберем мои наклеечки. Так как жду, я прям так... Хочется скорее уже их взять. Вот. Ну, я не нажалась. Ничего. Да, что налезла, в том и пошла, да. Даже собаку не буду одевать. Да, Бельбоша? Прям так его возьму, потому что нам буквально просто выйти там, спуститься и магазин около дома. Пойдем. Ну красиво, ну красиво-то как вообще. Бибина рожица, вот это вот, божечки. Ну так красиво просто, я в восторге. Здорово. Буду теперь вырезать, приклеивать. А куда? Скажу потом. Не грабят нас, не воруют, ничего. Дядя просто сделает нам интернет, и все будет нормально. И все будет хорошо. Не нужно так возмущаться. Сладкий такой, ну что ты такой зайчик здесь, а?
Ты такой злой, такой маленький, такой злючий. Я лежу. И Бильбоша там тоже лежит. Буба. Буба. Спи, спи, спи. В общем, кажется, мне нужно будет поспать. Потому что я ужасно себя чувствую. Прям очень сильно рубит. Очень сильно хочется полежать. Я еле как приготовила этот пирог с горем пополам. Еще не убрала даже грязную посуду с кухни. И вот думаю, полежу. Или хотя бы, не знаю, может, немножко полежу, может, посплю. Вот. В принципе, почти все, что запланировала, я сделала. Мне еще надо ногти в порядок привести. Я их сама маникюр делаю. И что еще? Надо позаниматься с Бильбо еще. И что? Я хотела испечь блины, но нет. Нет, уж блины я делать сегодня не буду. В общем, так рано вставать, конечно, это не мое. Я целый день об этом ною, целый день об этом говорю, правда, я не спала почти всю ночь, он всю ночь бегал, будил меня. Еще и рано встала, конечно, я совсем не выспалась. Вот так вот. Еще к нам мастер заходил сейчас, у нас что-то не работал с утра интернет. Вот, а Бильбо, если кто-то домой приходит, он никого не любит. Если кто-то из новых людей приходит в дом, это все, это он лает и успокаивается только если на руках его подержать. Вот и я, пока он тут чинил, я его носила, качала, еще при этом готовила этот пирог. В общем, такая мама-осьминожка сегодня. Членом ДСА, ja? Studieren это больше в высшем учебном заведении, да? На самом деле, вы нормальный порядок слов сказали, das ist kein Problem, да? Вначале можете его поставить, например, как дополнение мир. Как это нравится? Центр разве? Stadtteil. Was ist das? Часть города. Ja. Часть города. Ja. Доброе утро, хоббитята! Я сегодня очень сильно довольная, потому что я выспалась. Это такое прям достижение после вчерашнего дня для меня. Я вчера немножко оборвала мой репортаж, потому что очень устала. Я прилегла поспать, немножко отдохнула и просто, наверное, часа на 2-3 уснула, потому что это было невозможно. Я очень не выспалась. Вот, даже не позанималась с Бильбошей, никакие планы я даже почти не сделала, что хотела сделать вчера. Единственное, у меня был урок. Я вчера провела урок немецкого, часов 8. И все. И потом легла с горем пополам чуть почитать и уснула. И вот сегодня в 10 проснулась, немножко почитала Кинга, немножко продвинулась. Медленно что-то у меня книга идет, но мне достаточно интересно. И позавтракала. И вот сижу. Сижу, смотрю. Хочу ногти подкрасить. У меня вот такой лак. Только им всегда пользуюсь. Я не делаю никаких больше покрытий. В общем, пока крашу ногти, думаю немножко поболтать. В общем, у меня тут один насущный больной вопрос возник. Вчера мы с Бильбо ходили за наклейками. Вот этими вот. Я еще не показывала. Вырезанные еще не показывала. Вчера я все вырезала. Вот, вчера мы забрали эти наклейки. Сходили по магазинам. И вот какой. Тоже пупь. Не могу. Все покажу потом. Сейчас будет немножко информация для собачников. Вот, если, ребята, у вас собака большая или маленькая, делитесь вашим мнением. Пишите, какой у вас в этом опыт, потому что я довольно неопытный еще собачник. Это моя первая в жизни собака.
Бильбо еще достаточно маленький, ему полгода еще даже нет. И мне интересно было бы узнать ваш опыт в этой сфере. Большая, маленькая собачка, неважно, мне хотелось бы знать, как вообще люди живут с этим всем. В общем, какой момент меня интересует? Я довольно редко выхожу из дома и хожу в основном, просто по улице, может, погулять. Хожу в супермаркет, например, зайти за продуктами, буквально такое по мелочи. И такой момент. Мне не очень понятна политика нашего царства-государства относительно собак в общественных местах. Я живу в Казахстане, и я пыталась на законодательном уровне разобраться, как можно приводить собак в общественные места, такие там, как магазины какие-то обычные, или там супермаркеты какие-то. И ничего толком не нашла. Если я не ошибаюсь, если я правильно выяснила этот вопрос, то можно посещать с собаками только те места, где нет вывески, вот эта зачеркнутая собачка. Если там на здании висит такой знак, или это в каком-то месте висит такой знак, то с собаками нельзя. Но, на мой взгляд, субъективный, который никому не нужен, на мой взгляд, все-таки собака собаке рознь. То есть я понимаю, в чем проблема зайти, например, там в какой-то супермаркет с овчаркой, да, или с каким-нибудь там далматинцем, да, далматинцем даже, да, доберманом. Я понимаю, в чем здесь может быть проблема, да, насколько бы ни была воспитанная собака, да, тем не менее. Но я не понимаю, почему у нас, по крайней мере, воспринимается маленькая собака, которая на руках, например, сидит, там 2-килограммовый песик, воспринимается так же, как большая. Причем, вот в чем момент. Я уже у нас в Казахстане, по крайней мере, я говорю, по-моему, в России все немножко по-другому, сейчас озвучу это. В общем, я вижу эти вывески, зачеркнутые собакой, очень-очень редко. Буквально на паре магазинов, на паре супермаркетов я это видела. И я с Бильбо не рисковала заходить в такие, где стоит зачеркнутая собака. Вот. С ним нам ни разу еще не сказали, типа, идите вон и так далее. Но есть у меня такой опыт. У моей свекрови той-терьер, 3-килограммовый маленький тойчик. И были у меня случаи, когда однажды меня выгнали из супермаркета. Там не было знака, ничего подобного там не было. И меня выгнали со словами, что здесь с собаками нельзя. Он был на руках, очень маленький, то есть я несла его на руках, буквально так под мышкой. Вот, с собаками нельзя, знака ничего не было. Конечно, я там минимально поругалась, но сказала, ладно, что уж поделать, хорошо, допустим. Конечно, не была согласна, но что делать. Вот, и еще одна была ситуация, тоже я с этим тойчиком была в другом уже супермаркете. И там, не помню, был ли знак или нет, я даже вообще об этом не задумывалась. И я зашла с ним в это место. И, в общем, такая ситуация сложилась. Я вот вспоминаю, мне до сих пор вот так вот все, когда я вот это вспоминаю. В общем, я иду, у меня под мышкой эта собачонка. И, в общем, он так проходила мимо девушка, и то ли он ее там как-то, может быть, понюхал, то ли что. Опять-таки, я этого даже не поняла, не знаю. Она мимо проходила очень близко. Вот, и вроде как он ее понюхал или что. И, в общем, у девчонки случился припадок. Ой, я как это вспомню, я вообще даже не поняла, в чем дело. Просто рядом со мной истошно начала орать девушка. Начала визжать собака. Вообще-то там вот такая вот собачка. Он добрый, он не лаял, он вообще спокойно себя вел. Он сам испугался, не понял, что происходит. Начала орать, ее начала бить в конвульсиях. Подбежала какая-то там охрана, подбежало ее семейство. Вот. Охранник начал меня выгонять за то, что я здесь с собакой, что я довела до белого коленя девушку. В общем, я была в таком шоке. И, к сожалению, у нас в стране это довольно-таки частая практика, потому что
какой-то есть, ну, многие на это жалуются, говорят, что у нас очень часто пугают, есть такой менталитет, что пугают собаками детей. Типа собака считается там домашним животным и все такое, и детей с детства пугают собаками, поэтому даже в взрослом возрасте люди боятся собак. Я в каких-то трансах и ахерах, честно говоря, от этого всего, и поэтому я боюсь с Бильбо куда-то ходить особо, потому что если случилось бы такое с моей собакой, и мне бы что-то предъявили за мою собаку, просто это был бы трэш. Я бы очень сильно скандалила. Поэтому я не знаю, как вот мне себя вести, куда с ним вообще себя водить и так далее. Я с девочками в Инстаграме общаюсь. Есть у меня знакомая, тоже художница, у нее Ауси. И она говорит, что они из России, правда. Вот из Казахстана я вообще не знаю, как вообще происходит это все. И девочка вот с Ауси, она говорит, что живет в России, и она с ней даже ходит вообще в любые супермаркеты, в любые места, даже если зачеркнутая собака. Вот не знаю, были ли у нее проблемы с этим, ну, говорит, что вот так вот живет и ничего. Вот. И еще одна тенденция. Смотрю блогеров из России, и, насколько я знаю, в некоторых местах там стоит знак, не просто зачеркнутая собака, а внизу стоит маленькая наклейка собачки, и нужно подойти к этой наклейке и отмерить длину холки. То есть, если собачка подходит под длину холки, если она не выше этой шкалы, то с ней можно зайти. Вроде как такое есть еще. В общем, не знаю, хотелось бы больше ясности в этом вопросе, потому что я не могу найти ответ ни на законодательном уровне в этом отношении, ни в принципе. У меня нет людей, которые могли бы мне в этом помочь. Я вижу, например, как зима, я вижу, как маленький какой-нибудь там Джек Рассел или какой-нибудь Коргиш, как люди просто, даже тойчиков и той-терьеров, которых просто привязывают на улице рядом с супермаркетом на ошейник, на поводок, привязывают вот этим вот перилом, и они там стоят и ждут, пока хозяева выйдут. Я не могу даже в страшном сне такое не могу представить, что я так оставлю свою собаку. В общем, если у вас какой-то есть опыт в этом вопросе, какое-то мнение, в общем, собачники, делитесь, я буду рада почитать, буду рада узнать, как вообще у вас дела с этим обстоят. Вот такая ситуация у меня сложилась. Так, ну что, я собираюсь на урок. Сейчас Люда будет буквально через дорогу. Я занимаюсь английским с мальчиком. Меня попросили друзья семьи заниматься с ребенком английским языком. Вот, я тут живу через дорогу буквально, поэтому я на часик сбегаю с ребенком, позанимаюсь и не вернусь. Вот. Бильбоша останется один, он вроде как более-менее сейчас нормально воспринимает мой ход. Не лает, когда я выхожу из дома, а просто молчит и бежит на лежанку спать рядом с моими тапками. Вот, так что думаю, все будет хорошо. Я сегодня такая молодая учительница, здрасте. Вот, но одеться построже, я к нему всегда так стараюсь поаккуратнее. Вот. Это у меня там на фоне шум. Это мой пылесос Полли. Надеюсь, будет сильно не слышно. Кстати, почему пылесос зовут Полли? Ну, в общем, мне очень нравится сериал «Сопрано». Я его недавно досмотрела до конца. И мне очень нравится Полли Галтиери. Ну, я его ненавижу, если откровенно, как и всех героев там. Вот, но он какой-то, он забавный. Вот каждая сцена с ним очень смешная такая. Можно разбирать на цитатки. Типа, ну, это вот за меня и за маму. Вот, это мне он очень нравится. Забавный именно в этом плане. Ну, поэтому я думала, как назвать пылесос, ну, а как он без имени будет. И я решила назвать его Полли. Сначала была идея Гэндальф, но как-то слишком пафосно для пылесоса я решила, поэтому назвала его Полли. Вот, ну, думаю, ему нравится такое имя. Вот, ну все. Сейчас чуть-чуточку подкрашусь. Ну, как подкрашусь, если так можно назвать. Замазываю синяки под глазами, бальзамчик для губ и выбегаю. Вот такая я сегодня. Бубочка, давай, любимый. Мама тебя целует?
Мама тебя целует, мама пошла, скоро придет, хорошо? Иди себя хорошо, давай. Давай, мой золотой. Это тебе группа какая? Yes, it's boys band. Do you like this song? Right. They're just a manufactured product of the. I'm okay. So, what do you think about this series? Типа Уиз. Стоять. Нос. Да. Сидеть. Лапу. Зачем ты выскакиваешь, когда сидишь? Лежать. Да. Еще. Назад. Лежать. Ложись, да. Ползи. Ползи. Да, да. Умничка моя. Золотко такое. Еще. Ползи. Ползи. Да, да, да. Ай, молодец. Какой, да. Да, молодец, моя псиночка. Мы собираемся спать, и настал конец нашего двухдневного влога. Надеемся, вам было интересно. И еще под конец хотелось бы вам сказать, что разные мелочи и житейские деяния простого люда помогают сдерживать тьму. Обыкновенная любовь и доброта. Это Гендель, кстати, сказал. Всем пока!